короче, выезжаем с Владивостока. В общем, мы с Зеей, получается, загрузились пиломатериалом, примчались во Владик. Вот, искали выгрузку, то есть сложная была выгрузка в плане разворота территории и поиска вообще самой точки выгрузки. Вот. Соответственно, получается, оттуда мы переехали буквально километров 5 на этой же улице. У нас погрузка была. Вот, то есть сегодня у нас воскресенье. Фартануло прям вообще. Во-первых, выгрузили в субботу. В субботу уже начали грузить. И вот в воскресенье нас до конца загрузили. Время у нас без 25:02. Короче, вот, ну, в час с копейками мы выехали, в общем, с территории. Все, помчались. Смотрите, какая красота. Короче, шагаем, получается, на Барнаул, конечная точка. Ну и в Чите у нас доп. Выгрузка. Как-то так. Поэтому попозже включимся, что-нибудь поснимаю. То есть вот у меня и с супом, с каргараном пока все нормально. И выгрузка рядышком. То есть, вернее, загрузка рядом от выгрузки, недалеко. То есть по Владику хоть туда-сюда не петлять, не кататься пустым. Кстати, парни, имейте в виду, может кто не знал, если у вас до 20 километров расстояние от выгрузки до следующей загрузки, то можете уже на загрузке не обнулять бортовой. И в этот порожний пробег до 20 километров можете не фиксировать отдельно. Вот, то есть вот у нас там было, получается, километров 5-6 до выгрузки. Вот, соответственно, ничего я не стал обнулять. Вот 58 литров у нас расход, 28 километров мы проехали. То есть изначально, конечно, вот пока с города выехали, на трассу поднялись, тут вот эти объездная, эти спуски, подъемы, до 99 литров дошел расход. Сейчас он падает потихоньку. Как-то так. Ну, снова всем привет. В общем, добрались мы до Невера. До выгрузки нам 930 километров до Читы, то есть до первой точки. От Владивостока мы проехали 2000 километров почти. Вот расход у нас 33,3 на данный момент. То есть до Хабаровска еще более-менее ветер дул задницу. После Хабары все, встречный ветер всю дорогу. Сегодня вот прям вообще лютый ветер. Лютый ветер. Машина вообще, газ только отпустишь, уже вообще не катится. На спусках практически не торможу, потому что еще и приходится подгазовывать. Пока ребята стоят, надо объезжать их. Они на заправку все стоят, что ли?
Я уже и 80 ехал, и 75, уже как ни пытался, все равно он за 30. 34, 36, 38, 40, вот так болтается от 30 до 40. Короче, подъезжаем к Мухашибили. Вот у нас такой типа тещиного языка. Короче, получается, вчера в Чите выгрузились, где-то в 9 вечера уже стартанули с Читы. Основной груз сдали. То есть осталось у нас 5 тонн груза. Ты чё, друг, что-то вообще? Короче, осталось 5 тонн груза. От Владивостока до Читы расход получился 34,9. То есть в районе 120 литров я уже, получается, спалил минусом. Вот. Соответственно, мы, конечно, будем в любом случае в плюсе, потому что у нас доп-точка, в которой из 20-15 тонн мы выгрузили, 5 тонн у нас осталось. Сейчас идем с расходом 27,5. Вот. Но если считать именно норматив от 5 тонн, то я, конечно, до сих пор тоже не вкладываюсь. То есть у нас 25,6 норма с 5 тоннами, расход 27,5. То есть 2 литра пока не вкладываемся. Причем вчера я его вообще ниже там 29, ниже 30 не мог уронить. Вот. То есть где-то в районе 180-150 километров я проехал, встал на стоянку. Ехать невозможно. Ветер жесткий. И расход только в гору. То есть тут, по сути, как бы и подъемов-то особо нету таких, да, везде можно на 12 залетать. Но даже на прямом участке на моментальнике цифры постоянно от 28 до 32, 35, то есть я уже там и 80 ехал, и 77, 75, все равно не могу вложиться в норматив по прямому участку. И все, только газ отпускаешь, машина сразу останавливается. Вот, поэтому Восток дело такое, конечно. Сюда мы шли, получается, с 15 тоннами. Я в норматив вложился от Красноярска, с учетом даже, без учета, вернее, надбавок, вот эти 200 литров. То есть у нас в марте 200 литров экономия, даже там 230 где-то, наверное, будет, по моим подсчетам, по крайней мере. Вот. А уже обратно, получается, вот от Владивостока до Хабаровска еще более-менее ветер дул в задницу. Там я как бы в норматив, по сути, почти вкладывался. То есть нормально до Хабаровска. А от Хабаровска у меня он постоянно увеличивается. То есть ветер сильный, встречный. То есть он то юго-западный дует, то северо-западный. И постоянно, то есть ты только газ отпускаешь, все, сразу машина останавливается. То есть вот именно погодные условия, ветер очень сильно тоже поднимает расход топлива. Прям жестко. Поэтому вот плохо то, что я закрывал месяц в Владивостоке по одной простой причине. В марте я, получается, доехал до Владика и за Хабаровском закрывал путевой, то есть закрывал месяц. Соответственно, от Бикина уже, получается, я съездил в Владивосток с 1 числа, 2 выгрузился, переехал на загрузку, 3 загрузился, в обед выехал с Владивостока. И вот, соответственно, вот вчера было 6 число, приехал я в Читу в 3 часа дня. И вот они где-то часов 8-9, то
где-то, ну, в 9 часу, в общем, они меня по местному отпустили. Вот, соответственно, я на выгрузке в Чите на доп-точке опять обнулился, бортовой обнулил. Сейчас мы проехали 417 километров, средняя скорость 70 км в час. Ну и расход, соответственно, 27,5. Вот. Вчера, получается, уже в 10 стал на стоянку. Ну, потому что, ну, ветер, ну, ехать нереально. Думаю, может, с утра стихнет немножко. В общем, встал на стояночку, заночевал. С утра проснулся, все равно дует. Тише, конечно, ветер уже. Сегодня тише, но все равно. Пока дует, пока встречный. Только выйдешь где-то на равнину, из леса выйдешь, все сразу чувствуется, что машина нифига не едет. Вот. Ну, по горам, как бы, с 5 тоннами еду также на круизе. Но я уже, так скажем, также в подъемы не разгоняю. То есть стараюсь именно не передавливать педаль газа. Где-то иду на круизе, где-то начинаю идти на педали, потому что, ну, с большим тоннажом у тебя круиз более-менее хорошо работает, он то добавляет, то убавляет, и у тебя там, ну, литраж туда-сюда прыгает в районе там 4 литров, 4-5. С легковесом, то есть с 5 тоннами, я вот на моментальник смотрю, и у меня, блин, то 17, то 30, то 17, то 30, то есть он дунет, отпустит. Я вот так ехал, думаю, ну его нафиг этот круиз, и начал просто на ноге ехать, на педали. На педали я на моментальник ставлю, допустим, 27 литров, либо 26, и у меня скорость уже, ну, меняется, то есть он то разгоняется, то замедляется, но на моментальнике у меня цифры примерно те, которые я хочу видеть на табло. Вот. Как-то так. Поэтому до Улан-Удэ нам осталось 229 км. Сегодня, наверное, дойдем либо до Иркутска, либо до Култука. Ну, по плану. Теоретически, так скажем, да. Вот. Ну и, соответственно, завтра надо заехать в Иркутск. Обязательно сдать ТТН-ки. То есть у меня еще не сдана ТТН-ка от 28 числа. Вот, получается, это Красноярск, Тыгда, груз. В Хабаровске не принимают ТТН-ки. Вот, потом Зея, получается, Владивосток, ТТН-ка. Ну и, соответственно, вот эту ТТН-ку, доп-точку я сдавать не должен, потому что уже когда Барнаул сдам, тогда уже надо общий пакет документов сдавать. То есть вот эту Владивосток читать сейчас сдавать нельзя. Ну и авансовый отчет, путевой лист, надо все это сдать. Вот. Суточных, конечно, я уже заказал на апрель. Вот. Но надо, чтобы март уже списали, закрыли, так скажем. Поэтому буду завтра заезжать в Иркутск. Если бы я в будние дни проезжал Красноярск, я бы, конечно, в крае сдал. Вот. Но так как сегодня у нас четверг, завтра пятница, соответственно, в Красноярске я буду на выходных, суббота, воскресенье, оператор работать не будет. Поэтому надо кровь из носа будет завтра заезжать в Иркутск. Иначе уже колонны будет ругаться. Вот, кстати, для тех, кто сомневается, что машина на 60, на 1000 оборотах будет тянуть. Вот 66 км в час, 1010 где-то оборотов. И вот, ну, прекрасно идет она. Разгонять я в этот подъем не буду, я этого чувака вряд ли, наверное, буду обгонять. Вообще стараюсь, в принципе, в подъемах не разгонять. Если, конечно, где-то перед подъемом у меня хорошая скорость и 2 полосы, я, конечно, обгоняю. Вот. Но если я начал подъем на скорости 66 км в час, я с этой скоростью и буду подниматься. То есть уже, так скажем, не передавливаю педаль газа.
Вот видите, он до 60 просел, на 11 передачу включил. И я сразу круиз с 66 на 60 поменял. И, соответственно, также идем вот на 11 передаче. Пять. 50. Начинаем упираться в чувака. 45. Еще убавляем. Да, что-то конкретно тяжеленький он, походу. Вольва. Четырехосник. Наверное, тяжеленький, наверное, тонн 25 волокет. Ладно, парни, что, попозже включимся. Хочу поснимать еще немножко дорогу перед Улан-Удэ, которая вот вдоль холмов петляет вот так. С левой стороны речка, с правой стороны горки. Там тоже такие интересные моменты, где можно, так скажем, не передавливая педали газа, лишний раз не разгоняя машину, двигаться.